Итак, я вам сегодня принес новость по поводу вашего освобождения, помочь, с которым я вам обещал. Было такое. Да. Было. Я делаю сейчас все, чтобы это реализовать. Есть одна загвоздка. Ваше руководство, ну, наше руководство, оно хочет вас обменять, но на наших пленных, которые были захвачены в рамках боевых действий, сейчас находятся на вашей стороне. Вот что, а, без э, обмена с вашей стороны наших пленных, никакого обмена, разумеется, не будет. Ну, вот, потому что зачем нам менять киборгов на каких-то, э, не знаю, там, пользователей интернета, которые сказали там ВКонтакте, да, в ну, «Слава да, и там привлекли за это, нам такие люди не нужны. Мы только, тоже, конечно, желаем их освобождения, но нам нужны замены.

сейчас секунду этот кусок с выступлением вашего чиновника а вот он, вот он, он, он идет следующий слушай внимательно, тишина В центре по обмену пленными при Минобороны заявляют, что уже ведут переговоры по освобождению защитников Донецкого аэропорта. Есть список, мы его подаем. С нашей стороны мы всегда выполняем эти договоренности, пункт пятый, об освобождении по принципу всех на всех. С той стороны иногда нам дают претензии, с которыми мы не можем соглашаться, потому что те люди, которые отождествляют себя с этими самопровозглашенными республиками и которые задерживаются здесь по закону Украины мы их э, готовы отдавать, если на их руках нет крови. Если на их руках нет крови. Вы слышали фразу? То есть ни о каких плен захваченных ополченцев, которые применяли в рамках боя огнестрельное оружие, речь ваша сторона диалог вести не собирается. Они надут кого угодно. Вот кого угодно вообще кроме наших солдат. Заказчик сказал прямым текстом, что вас э, менять на гражданских мы не будем. Сейчас все зависит... Исключительно... На, воен... на военных не будем. Менять на военных, на военных не будем, а не на гражданских. Менять киборгов на гражданских, обвиненных в сепаратизме, сказал. Военных, на военных мы меняем. Сейчас все зависит исключительно от доброй воли вашего государства. Порошенко, Яценюк, Турчинов, депутаты Верховной Рады, а, даже подстреленный... Куда он там? — Ярош. — Да. Я говорю, куда вы Ну вот, Никто из них не делает ровным счетом ничего, чтобы вас освободить. Я вам серьезно говорю. Порошенко не выступал, Яценюк не выступал, Депутаты Госдумы не выступали. Я вам клянусь, никто ничего не делает для вашего освобождения. Вот этот вот э, начальник э, штаба по обмену, да, он просто вбрался э, в полицейскую фразу, что да, мы ведем переговоры и тому подобное. Ваше руководство вашей страны не делает трудным счетом ничего. Твой отец связался с нами, но мы с тобой отдельно поговорим. То есть, вот, э, я хочу ваше мнение послушать, понимаете, ребята, вас кидают, они говорят, что, э, ну, хуйня случается, попали в плен, да, то есть, вот, этот, э, вот это здание, да, они предлагают сделать вашим домом навечно, вы нам не нужны, у нас нет никого на вас фетиша, вас тут держать, кормить, я не знаю, вы все стоите на своих ногах, никто из вас не с переломанными ногами, правильно? нам вас как можно быстрее сюда сбавить и вернуть своих солдат сюда. Поэтому, если у кого-то что-то есть сказать своим властям, говорите сейчас. Потому что я вам говорю, я делаю все от меня зависящее, но я не могу вашему Порошенке, Турчинову и Сунику что-то вдолбиться. Если они вас кинулись, то я не могу ничего изменить. Поэтому я вам советую, говорите, обращайтесь, как было в прошлый раз. Тем более, что видны реальные успехи тех, кто обратился. Да. Один из тех, кто обратился, вот его отец, сразу же метнулся в Харьков, из Харькова в Киев. Там дал пару интервью, и сейчас судьба этого человека немного лучше, чем ваша. У него есть перспектива. Поэтому я вам рекомендую помочь себе своим, в частности. Обращайтесь, э, как было в первый раз, но более проникновенно. Вы в прошлый раз, многие э, неубедительно это говорили, и ваше правительство, ребята, оно не делает ничего. В первую очередь ваши соотечественники вам не поверили. Они э, в комментариях под вашим видео писали, какой я уебал. Клятый нацист, что я вас мучу Все. Понимаете? И продолжаем. Жди сепоров, короче, убивай ватника. Все, что было сказано. Не было ни слова сказано о том, что давайте вместе собираться на Киев и рвать это правительство, которое не хочет освобождать наших плен. Ладно за Киев. Не было сказано, давайте а, там, общественные организации, да, люди соберемся. И как-то вместе а, поспособным освобождение наших кривят. Не было этого. Вся та же ненависть, о которой мы говорили э, тогда. Так она развивается. Поэтому делаем все по прошлому сценарию. Повторяю, кто хочет, пишется. Кто не хочет, сразу э, расположение. Все. Сегодня 24 января 2000, 2015 года. Я Гребенюк Артем Сергеевич, э, военнослужащий 3-го батальона 80-й бригады э, города Львов проживающие в городе Сумы. Все, кто меня слышит, друзья мои, сестра Женя, активисты, правительство, нас готовы, менять, нас готовы обменять военных на военных, солдат на солдат. Помогите, пожалуйста, активисты, друзья, все, кто видит, помогите, пожалуйста, чтобы наше правительство сделало шаг нам навстречу и обменяло нас. Сегодня 24 января 2015 года. Я Саенко Игорь Владимирович, военнослужащий 91-го полка города Ахтырки, проживающий в городе России, в Сумской области. То есть, если меня знает, пожалуйста, Наталья Анжина и Люда, сестра в Ахтырке, если можете, посодействуйте нашему освобождению в Киев, в город Киев, позвоните правительству. Які організації? Нас готові обміняти на воєнопліних на воєноплінних. Сьогодні 24 січня 2015 року. Я Михайлюк Олександр Володимирович, 82 року народження. Проживаю в Хмельницькій області, Держнянський район, село Нижня, служу в 90-му батальйоні 81-ї бригади. Всі, хто мене знає, бачу, що знають, бачать, зараз, знають, допоможуть. Освободити нас з плена. Нас готові освободити п'єних на але Правительство не хоче йти на цей шах. Сьогодні 24 січня 2015 року. Я Маюк Володимир Борисович, уродженець з Тернопільської області Сборівського району села Цибрів, військовополонений 80-ї бригади міста Львів. Прошу всіх рідних, знайомих, близьких, всіх, хто мене бачить. Вернутися до нашого до правительства, допомогти обміняти нас, визволити з полону. Тому що тут хочуть нас обміняти, але наше правительство не йде на зустріч і не бажає нас обмінювати 24 января 2015 року. я Паплінський Станіслав Михайлович. в данное время нахожусь в плену. Прошу, обращаюсь ко всем своим знакомым, близким, родственникам, кто меня узнал, кто меня видит, поспособствовать обратиться к власти для того, чтобы нас обменяли. Потому что наши власти это делать не собираются. Спасибо. Сегодня 24 сентября 2015 года. Я Гавинец Ярослав Мирославович, 92-го года рождения. Тернопільської області, Висятинського району міста Копиченці, служу в 70-й бригаді в 3-му батальйоні. Я звертаюся до всіх своїх близьких, рідних, друзів, знайомих, громадських організацій, волонтерських, щоб вони вплинули на нашу владу для того, щоб вони обміняли нас, воєнних, на, на інших воєнних, щоб нас звільнили. Тут готові це зробити. Прошу вплинути на нашу владу. 24 січня 2015 року я Юрій Олександрович 89-го року народження Чернігівської області Борзянського району села Врачі звертаюся до всіх організацій, які допоможуть способствувати, вплинути на владу, щоб обміняти нас. Тут готові обміняти нас на воєнопленних, солдат на солдат, рідні, близькі, всі, хто мене знає, будь ласка, допоможіть поміняти нас, вплинути на владу. Ми вже хочемо додому. Сьогодні, 24 січня 2015 року, я колодій Тарас Миронович місто Львова 70-ї бригади, прошу допомогти нам поміняти нас з полоном з воєнних на військових, на воєнних. Тут готові нас поміняти, але наша влада для того нічого не робить. Будь ласка, допоможіть. 24 січня 2015 року. Я Мушанкин Олександр Олександрович. Проживаю в місті Буськ, Київської області, прошу всіх рідних і знайомих вплинути на владу, щоб вони робили обмін воєнно воєнноплених на воєннопленних, якого вони не хочуть робити. Хай вони це зроблять, тут готові це зробити. Наша війна вже закінчилась. 24 января. Я Козаченко Максим Вікторович, прошу вас, людей, повлияти якось на владу. Щоб нас звільнили з цього полону. Як ми були на владі, вона нам обіщала Золоті Гори. Зараз мені не треба, вони вирішили нас кинути. Забули про нас. Допоможіть, будь ласка, сьогодні, 24 січня 2015 рік, Я Миколенко, Валентин Миколайович, Чернігівська область, місто Вічня. Прошу вас усіх знайомих, хто не знає, вплинути на нашу державу. Тут хочуть люди поміняти нас на воєнаплєних із воєнаплєних. Тут все, все согласовується. Плиньте, будь ласка, до них на державу. Ми хочемо додому. Сьогодні 24 січня 2015 року. Я Гринюк Любомир Іванович, житель Львівської області Кам'янському району. Всім, хто мене знає і може допомогти посприяти. На... Сприяти на владу нашу, щоб вона нас чим скоріше обміняла рівну ціну воєнного на воєнного. Для нас ця війна вже закінчилась. Допоможіть, хто як може. Сьогодні 24 січня 2015 року. Я Бабанко Вадим Вікторович, житель Черкаської області Чернівського району. Звертаюся до всіх, хто мене знає, до рідних. Вставайте, їдьте в Київ. Нас готові обміняти, але наше правительство. Не хоче нас міняти, не йде на уступки. Поміняти воєнноплєнних на воєнноплєнних. Пожалуйста, поможіть нам. Я Тихонов Ярослав Володимирович народився в місті Лубнах Полтавської області, служу в 91-му інженерному полку. Хочу попросити всіх людей, щоб допомогли нашому обміну. Тут готові поміняти воєнноплєнних на воєнноплєнних. Дякую. Так, громко. Сегодня 24 января 2015 года. Я Скрипнюк Александр Владимирович, Винницкой области, Ратовский район, село Животипка. Кто меня знает, я думаю, вы знаете, хочу обратиться к владе украинской, которая не идет на уступки по обмену военнопленных на военнопленных. Я прошу всех людей, кто меня знает, и правительство наше, хорошее, пожалуйста, поменяйте людей на людей, как они просят. Спасибо. Сегодня 24 января 2015 год. Я Шкубура Юрий Васильевич, э, военнослужащий 90-й бригады. Обращаюсь э, к нашему командованию. Прошу вас поменять нас э, равноценно военнослужащий на военнослужащих. Иначе никак не получится. Спасибо. Сегодня 24 января 2015 года. Я житель Киева. Всю жизнь жил на Троещине. Механик-водитель танка. Первой окремой танковой бригады. Люди, вставайте. Киев, вставай. Нас не хотят поменять на военнопленных. Никто не хочет, нами не дорожит в, этот, в это время. Пожалуйста, помогите, кто знает, кто может, кто имеет какие-нибудь влияния, чтобы нас обменяли. Я перед вами стою, абсолютно не опасаясь ни одного из вас. Потому что я вам всем помогаю. И кто понимает, может сказать, что я вам лично помогаю. Все понимали. Все понимали. Я кого-то из вас вообще избивал? Нет. Он нам помогает. Я обращаюсь к украинскому правительству. Можете нас до упора называть террористами, сепаратистами, это не меняет. Сейчас э, по всем фронтам у нас идут успешные наступления, можете как угодно нас э, обзывать. Заберите своих сыновей и отдайте нам наших. Вспомните немного о воинской чести хотя бы на один день, чтобы забрать своих. Нам они здесь не нужны. Это все, что я хотел сказать. Спасибо.